Коллеги, приветствую вас. Обещал вам записать видео по тем буквам, которые мы уже прошли. Для этого я использую Paint. Вы можете его найти в меню «Пуск». Вот он там всегда обычно есть где-то. То есть это такая стандартная программа, которая на большинстве компьютеров установлена. Вот. Ну, либо другой графический редактор можно. Вот. Можете взять, в принципе, ручку и тетрадь и то же самое писать. Значит, в Paint я использую для арабских букв вот такую вот кисть. Она довольно хорошо смотрится. То есть можно выбрать толщину подходящую. Можно делать крупнее, меньше. Вот здесь. Ну вот, я считаю, что эта толщина мне подойдет. И вот этот цвет тоже мне подойдет. Значит, первая буква, с которой надо начать, ну я обычно начинаю, это алиф. То есть он дает звук А. То есть это прямая такая длинная палочка. Вот мы его как бы пишем. Вот, прямая палочка. Ну, с этим все как бы понятно. Самое простое начертание у самого простого звука. Но надо понимать, что это А долгая. То есть персы обозначают такую вот А на письме алифом. А обычно А они обычно не обозначают буквой, ее могут обозначать голосовкой. Так, ну вот с А понятно. Давайте мы соединим ее с какой-то другой буквой. Значит, есть буквы такие как бы низкопрофильные, как бы родственные друг другу в начертании. Это буква, которая дает звук Б. Вот она у нас пошла. Это вот с одной точкой. И я, например, хочу написать Ба. Я что делаю? Я дальше, не отрывая руки, поднимаю, и вот у меня алиф. То есть вот она у меня Б, вот это вот А. Получается Ба. Еще раз пишу. Б. И сразу наверх иду А. На что надо обратить внимание? Первое, где я здесь ставлю точку. То есть вот он у меня, вот этот как бы центр буквы, вот она, голова буквы. Вот это вот. И я под этой головой буквы, вот под центром ее, ставлю точку. И теперь как бы, ну, мне становится понятно, где эта буква. Вот она. То есть в этом кружке и отметка буква, и точка, которая характеризует звук. Вот так я не пойму, что это такое. То есть, может это Т, может это П. Вот, но точка всегда должна стоять где-то вот на этой линии, вот здесь. Так, вот я написал Ба. Например, я пишу 2 Б подряд. Вот, одна пошла, как бы вторая пошла. И пусть у меня дальше идет А. Опять же. Б, Б и А. Что получилось? Мы видим, что вот эта вот буква, вот она просто опять же повторяется дважды. То есть продолжаю ее соединять. Я могу написать, например, Б, А и Б. То есть, с Б и А понятно. И что я делаю? Я пишу Б, но немножко другим образом. Вот таким вот. То есть здесь как бы получается половинка от Б. А тут как бы две половинки, которые дают одну целую. То есть это вот буква Б в отдельности,
которая здесь не соединена, и здесь тоже не соединена. Точка стоит по центру, то есть вот она, центральная линия. Я не ставлю точку вот здесь. Это неправильно. Я не здесь ее ставлю, не здесь, ну нигде. Вот ее место у B, которая пишется в конце или отдельно. Ну как бы я могу, например, 2B написать подряд. Вот она пошла. И теперь я опять же такую полную пишу. Не половинчатую, как вот здесь. Вот она половинчатая. А опять полная. Что я сделал? Я их просто соединил. То есть если бы вот этого алифа не было, я бы просто продолжил эту линию. Вот так вот красиво. Вот 2B соединились. Вот она у меня в конечном варианте. Вот она в начале слова. Конечный и отдельный вариант, они, как правило, совпадают. Аналогично букве B работает Т и работает П. Ну, например, подряд. Вот у меня B, еще какая-нибудь и еще какая-нибудь буква. Вот у меня немножко идет наклон, но они пишутся ровно. Вот это B, это, например, Т, это пусть будет П. Вот он в начале, вот он в середине, вот оно в конце. При этом я мог, например, ну, вот пусть это была бы у меня П, например, вот. А это могла бы быть, например, Т. Вот, пожалуйста. То есть у вот такого конечного варианта, ну, точки, они всегда посередине. Только середина здесь вот, а здесь вот. Ну, надеюсь, как бы доступно. Ну, значит, эти буквы, они имеют невысокий профиль. Ну, вот я, например, пишу линию. И, например, буква, пусть будет D. Буква D, вот она. Она чуть-чуть выше, чем буквы типа B и T. Она повыше, эти пониже. Если мы их будем писать одной высоты, будет возникать путаница. Поэтому их пишут немножко по-разному, разной высоты. Буква D не соединяется с этой стороны. Отсюда соединяются, а отсюда уже не все. То есть вот, например, B и D. Или T и D. И, например, мы пишем, хотим алиф продолжить. Вот букву А. Вот здесь у нас ничего не соединяется. То есть D буква гордая, говорит нет, я ни с кем не дружу. Поэтому алиф у нас остается здесь. Но алиф тоже буква гордая, она еще выше смотрит, чем D, свысока на всех. Вот, и говорит, а я тоже ни с кем с этой стороны не соединяюсь. То есть, что могло быть? Если бы я соединял Т и А,
Ну, у меня вышло вот так вот. Но здесь D, которая не соединяется с другой стороны. Поэтому алиф тоже отдельно остался. Ну и, например, буква Р. Вот так вот я пишу. Ну, как-нибудь вот так вот. Если с точкой, будет З. И Z тоже отсюда не соединяется. То есть, если бы я написал B и Z, вот B, вот Z, тогда ну, я бы ее соединял. Вот. А тут алиф сюда руку помощи как бы не протягивает. И поэтому Z остается несоединенной. Но Z тоже птица гордая. И, например, если я пишу опять же ту же самую Т, я пишу вот так. Тоже сюда никак не соединяется. То есть, что мы поняли? Что есть буквы, которые соединяются с той стороны, есть, которые не соединяются. Но в начале она всегда соединяется. Вот, например, буква, ну, назову ее У. То есть, не надо ее как 9 писать. Вот так тоже не надо. Вот идет строка, какое-то там соединение, и вы его вот так вот, оп, вниз спустили. Ну, например, я пишу Т и У. Вот раз, готово. Например, я хочу Р дописать, а У тоже не соединяется. У меня вот так получается. Я не могу сделать вот так вот. Нет, это ну, У принимает, но не отдает соединение. И допустим ТР там это И я написал, но, вот так вот выглядит. Какая еще, то есть что надо выяснить, что у каких-то букв, у какого-то типа букв конечный вариант отличается, у каких-то точно такой же, и начальный, и конечный. Вот Р, она в начале такая, я могу дальше с нее что-то, вот допустим Р, Т, Н. Да, вот так вот пойти писать. Могу, допустим, N и T, вот так вот они будут соединены. Или вот так вот, да. Значит, буква N, она похожа первыми, ну, своим началом на вот эти B, T и P. Вот у нее одна точка сверху, так она характеризуется. Вот она в середине у меня пошла, точно так же. Но на конце она такая больше закругленная. Вот. Точка не здесь, не здесь, не здесь. Вот ее место. Примерно тут. Это Н. Если я его отдельно пишу по каким-то причинам, а отдельно я как могу, почему могу написать? Ну просто вот в начале алиф, и алиф не дает отсюда никакого соединения. И N приходится, там, допустим, если мы после N ничего не пишем, вот так вот. Дальше, после вот такой N, мы не можем написать что-нибудь, вот так его соединить. Так нельзя. Для этого есть вот такое написание. И отсюда, пожалуйста, продолжай, что хочешь. А если вот так мы написали, ну все, это значит, ты завершил написание N. И буква
Тоже такая низкопрофильная. Вот, двумя точками характеризуется. Ну, в середине точно так же. И, значит, как не надо писать? Не надо писать вот так вот. Выводить ее высоко, там, размером с олив. Эти буквы, они всегда низенькие. Специально высоко делать их не нужно. Вот, да, просто отметили, что ага, тут какая-то буква есть. Вот все есть такое препятствие. И все. И конечное И выглядит вот так вот. Ну, примерно. У меня она не получается прям идеально, но... То есть, вот, допустим, пишу T. То есть, сравните с N. Если бы я писал TN, N немножко такая, более округлая. А И чуть-чуть такая, приплюснутая такая. Ну. Например, И отдельно. Опять же, зачем мы ее пишем отдельно? А после буквы, которая не дает соединения. Вот мы написали, например, У. И дальше хотим писать И. И все. Больше ничего. Если мы пишем И, еще там чего-то будем писать, мы вот так напишем. Ну, допустим, Р. Но мы знаем, что И это будет у нас конечная буква. И мы пишем вот так вот. Ну, как-то так. Где у нас строка? Вот. Примерно здесь. Или не обязательно после У. Мы можем написать там, допустим, у нас олив идет. И дальше и все. На этом закончили. То есть, если мы хотим продолжить, там писать что-то, не знаю, что-нибудь. Так нельзя. Мы и поэтому нарисовали, что после нее уже ничего не будет. А если бы мы хотели, чтобы после нее что-то было, ну зачем нам такую рисовать? Мы напишем другую И. Вот такую вот. И, пожалуйста, от нее уже пиши, что хочешь дальше. Да, буква С. Звук С, который дает. Ну, есть еще варианты, но вот этот вот. Вот, похоже на Ш. Значит, и в конечном варианте она имеет вот такой вот, как бы, ковшик. Немножко похоже на Н. Например, я пишу СА, да? С, А. Значит, на что надо обращать внимание? Чтобы вот этот промежуток, вот этот, был больше, чем вот эти. Ну или наоборот, что вот эти, они меньше, чем вот этот. Чтобы мы эту букву визуально могли глазом выцепить. Потому что если мы напишем вот так вот, все одинаково, ну тут еще становится не очень понятно. То ли это какие-то буквы, где просто забыли точки поставить, то ли еще что-то. А когда оно вот так вот, рядышком все. И дальше пошли, например, Т, пошли там Б, ну, пусть Р. Вот. Мы видим, что вот оно, как бы, скопление. Вот здесь расстояние одно, а вот тут другое. Значит, это отдельная буква. Вот.
Например, мы пишем А и С. Алиф. И мы знаем, что С это у нас, ну, дальше мы ничего писать не будем. Вот так вот написали. Значит, Ш, буква Ш, чем отличается? 3 точками, 3 точки наверху. Значит, где должны быть 3 точки? Опять же, они должны быть по центру буквы. Вот он, центр буквы. То есть мы не можем написать, допустим, Ш. И, допустим, Ш пусть будет. Ну, это вот расстояние даже у меня не соблюдается всегда. Подчеркнуто соблюдать. Допустим, Ши, Ри. Вот сюда точки не очень помещаются, но я их сюда поставлю. Вот. И вот здесь тоже точки, значит, и то есть я не могу их сюда поставить, там, или там сюда. Ну, это непонятно. Вот она буква, вот ее центр. Значит, точки я ставлю здесь. Тогда уже, ну, людям понятно, почему так. Что это я действительно хотел Ш написать, а не что-то другое. Вот, ну, пока, наверное, значит, что еще? Буквы типа D, это еще дает звук Z, если у ней наверху точка. Может быть такой звук. Значит, есть звук, который также буква такая вот может быть, которая создает. Но это более редкие буквы. Там, если принцип понять первых, то дальше уже будет все понятно интуитивно. Так что вот тренируйтесь. Основная ошибка: не соединяйте буквы, которые с обратной стороны не соединяются, и соединяйте те, которые соединяются. То есть алиф вот сюда соединяется, сюда нет. R то же самое. Отсюда ее можете сделать. Дальше от нее чего-то нельзя. У. Вот вы что-то там писали. Допустим, отсюда можете ее соединить. Сюда дальше не можете продолжить. Например, другая типичная ошибка: неоконченные буквы. То есть вы, допустим, решили, что вот это Т, и на этом можно закончить. Допустим, Б и Т. Нет, для того, кто читает, ну, непонятно. Значит, у вас чернила закончились, вы что-то дальше хотели написать. Нет, если вы закончили писать, то у вас Т должна быть, ну, в законченном своем виде. Вот так вот. Вот она, законченная Т. И всем все понятно. Если вот так вот напишите, закончить, то, ну, вопрос типа, а что дальше, где оно? Не, надо закончить. Но и вот так тоже непонятно. Потому что буква теперь, ну, вот она. А точки почему-то у нее сползли в бок. Точки должны быть вот посередине буквы. А середина буквы, вот она получается теперь. Это все равно, что вы, например, пишете, не знаю, букву Ё, а точки пишете вот тут.
на ней. Например, вы пишете слово, не знаю, еж. Вы точки вот здесь вот ставите и говорите, ну что, понятно же, что еж? Нет, непонятно. Это ё только если у вас точки вот тут вот. И здесь. Поэтому для точек есть свои места. Опять же, вот вы Б пошли там, П пусть будет, ну, Р, ну, допустим, Z. То есть я у Б не могу вот здесь поставить точку, потому что это, ну, не центр буквы. Это, ну, непонятно. А вот так понятно. И вот другая буква. То есть я опять же точки пишу здесь. И только в этом направлении. Вот так вот я не могу написать. Это выглядит странно. То есть вот она, центральная линия. Вот точки на ней. Вот здесь точки тоже на ней. И здесь тоже в этом случае. Вот. Ну, пока касаемо тех букв, которые мы прошли. Вот, надеюсь, было понятно и чем-то полезно. Спасибо за внимание.